природная насыпь на лесу, мысовидное городище. С одной стороны у нас получается шла речка. С напольной стороны у нас абсолютно полностью по было поле, то есть было преграда для, не было преграды для того, чтобы когда приходили там кочевники и все враги, нужно было защититься как, каким-то образом. Для этого был вот этот ну, пол. А это, Откуда бралась земля для вал? Сначала бы выкапывался ров. Там внизу увидели здесь разлета дрова. И, собственно говоря, вся полностью земля, которая была получена во время раскапывания рва, она была насыпана для того, чтобы, было, чтобы образовать тело мал. Это была непростая конструкция, не просто так была насыпана земля. Сначала, когда народ начал заселять данное место, была полностью выжжена вся площадка, чтобы можно было э, раздвигать все постройки. Данный слой сожженный, он считается, всех разрезов, всех распопок, которые у нас есть, он считает, это вот, слой. вот Это дневная поверхность, вот, 9-10 века. На нем, значит, было сначала сделано 15, -15, -15, -15, -15 чтобы выровнять полностью э, всю площадку. И тогда на этой площадке воздвигалась такая деревянная конструкция. Это был сруб. Но, э, три стенки были сделаны из э, колод дуба и сосны, врезанные в обло. И внешняя стенка, внутренняя линия, это были плаки. Эта конструкция заполнялась землей, которая была взята из рва. И имела характер как э, фундамент. То есть, когда полностью сверху на нее засыпала земля, чтобы вылетело вылетела вала, чтобы этот вал там не оплывал внутрь туда корбу и не оплывал внутрь на майдане. Значит, э, у нас есть два периода строительства. Это десятый век, это за счет это оно просто около 20 лет. У нас отсюда конкретных находов нет, но у нас все подтверждается находками самого городища и с находа, которого здесь был расход. Потом у нас идет период, когда здесь как бы городище не существовало, не продолжалось выйти просто рост песок, как бы, это все намывы, ветром, там, и тому А потом уже в XI веке вот этот слой. Это когда уже может по сути к тому, что вернулся на городище, вот, и они восстановили полностью оборонительное сооружение. А, значит, вал просто так и стоял, на нем два э, была деревянная конструкция. Это буквально наоборот. То есть когда народ подходил к самому городищу, получается вот ров, сам вал около 5-6 метров, и сверху над балом была еще стена около 6 метров. То есть вся конструкция, предположительно, была 10-12 метров, в которой можно было вести оборонительные военные действия. Ну, если мы пройдем... Я назвал вот этот раскол, чтобы понять, что у нас было изнутри. Майданчик просто так не, не стоял в тушенке. Вот такой подъезд, который шла по периметру этого городища, и находилась прямо с внутренней стороны под конструкцией вала и, собственно говоря, оборонительной стены. Есть аналогия в том самом коростыне, точно такая же каменная кладка. Вот. И имела она функцию для того, чтобы можно было свободно передвигаться в любую погоду, как самой дружине, так и для начальника, который здесь не просто так пешком ходил, а там передвигался на коне для мобильности и движения координации. Вот. Папа, говоря, на вот, данный вот, момент вот, то, что у нас вот раскопано, у нас пока что то, что я вам озвучил, это рабочая версия. Вот. Но в дальнейшем проекте мы, собственно говоря, намерены сделать полную реконструкцию. И здесь будет вы, собственно говоря, в свое время увидите, что из себя по-настоящему это представляет. Пока что это все на слова. Об а этом можно прийти, пощупать, потрогать, походить, посмотреть. Вот. Ну, собственно говоря, пока что на этом все.